попробую сейчас. Смотрите, с 40 километров в час. Как бы хотел, чтобы было слышно на камеру всем аудиоэкспертам. Головоломка. Этот звук спонтанно появляется не сразу, как я поехал на холодную, но буквально через минуту. Но как только машина прогреется, этот звук уйдет. Внимание, вопрос. На скорость вентилятора сразу. Пытаюсь понять даже, откуда он идет. Как звук вокруг. В общем, буду пересматривать, переслушивать, вообще записался этот звук или нет. Звук появляется исключительно в морозное время. Вот, исключительно пока машина не прогрета. Вот сейчас я пока еду, вот это тут что-то воет. Есть какая-то связь, вот газую я или нет, но при этом на холостых, ну, если остановиться на холостых, ну, точнее на паркинге, там газую, не газую, этого звука нет. Прям уж такой прямой связи с набором скорости нет. Ну, какая-то динамика прослеживается, когда совсем медленно он начинает затухать. К 30 километрам в час вот звука нету.